Здравствуйте, на телеканале БСТ. Время подвести итоги недели. В студии Лена Насырова. И вначале коротко о главном. Самый спортивный и самобытный край. Уверен, участники форума по достоинству оценят знаменитое башкирское гостеприимство. С интересом познакомятся с историей этого замечательного древнего края. Владимиру Путину презентовали в Уфе новый центр фехтования, грибной канал, дворец и амфибию. Позиция президента: спорт должен быть вне политики и коммерции, а помочь начать новую жизнь. Вы раньше спортом занимались? Блин. Ответ понятен. Реабилитация бойцов СВО, международная кооперация, успехи сельского хозяйства. В этом году индекс промышленного производства, индекс развития сельского хозяйства мы увеличим. То есть мы пошли вверх. Полная версия встречи Владимира Путина с Радием Хабировым в Уфе. Салават Юлаев сходит с пьедестала. Самой страстной мордасти в нижней трети левой ноги коня, передней. Самый знаменитый памятник республики вскоре отправится на реконструкцию. Почему символ Уфы придется снять с постамента и как быть с утраченными элементами? Все будет на своих местах, там, где сейчас находится, и также будут возвращены и элементы, которые были утрачены, и первоначальный цвет. Точечная операция. При помощи 5-миллиметровых инструментов выполнять весь спектр оперативных вмешательств, которые это возможно. Уфимские онкологи впервые удалили опухолевые тромбы на почке лишь при помощи небольших проколов. У врачей есть возможность проводить операции быстро и безопасно для пациентов. Башкортостан – один из наиболее самобытных регионов нашего Отечества. Об этом заявил Владимир Путин, открывая в Уфе пленарное заседание Международного форума «Россия – спортивная держава». Президент также поздравил уфимцев с юбилеем города и поблагодарил руководство и жителей республики за огромный вклад в развитие страны. Трудовые, научные и спортивные триумфы. К слову, последних теперь станет гораздо больше. Владимир Путин посетил новые крупные спортивные комплексы и оценил условия, которые созданы для будущих чемпионов. С чего начинается путь к золотым медалям, расскажет Азат Садреев. 3 зала и 28 дорожек. Республиканский центр спортивной подготовки по фехтованию стал самым современным объектом в стране. В комплексе стоимостью почти в 1 миллиард рублей одновременно могут заниматься 250 человек. Юные спортсмены так увлеченно тренировались, что даже не сразу заметили, как в зал вошел Владимир Путин. Как зал? Нравится? Да. Здесь приятно. Будущий чемпион. У вас школа шикарная, отличная школа фехтования. Уверен, что у вас все получится, когда есть такие наставники. Наставники действительно одни из сильнейших в России. Воспитали не одно поколение чемпионов, в том числе и олимпийских. Именно после общения с ними по итогам летних игр в Токио Ради Хабиров принял решение построить центр фехтования в Уфе, чтобы привлечь в этот вид спорта еще больше молодежи. Центр достаточно большой, но в то же время такой компактный, уютный, включает в себя, вот сейчас мы находимся в универсальном зале, который может принять и другие виды спорта, проводить различные мероприятия. Также есть специализированный зал фехтовальный на 16 дорожек, который предусматривает встроенные дорожки, встроенную аппаратуру, то есть времени на это не тратится, потому что обычно мы на тренировках выставляем аппараты. Праздник, конечно, я считаю, что удался. А что касается встречи с нашим президентом Владимиром Владимировичем, не все, конечно, успела я сказать, потому что очень быстро двигались, но, в принципе, все те темы, которые надо было затронуть, оно получилось затронуть. Все, кто видели сегодня этот комплекс, все сказали, что комплекс достойный, и здесь можно проводить самые крупные мероприятия.
По количеству спортивных объектов Башкортостан занимает 3-е место среди регионов России, уступая лишь Москве и Московской области. Их у нас свыше 13 тысяч. Помимо центра фехтования, Владимир Путин в онлайн-режиме принял участие в открытии Уфимского комплекса сооружений для гребного слалома и нового спорткомплекса «Амфибия» в Нефтекамске. Я так понял, что это прежде всего спортивный комплекс по водным видам спорта, да? Многофункциональный. Здесь у нас есть вот бассейн, где мы находимся. Здесь многофункциональный спортивный зал для игровых видов спорта. Также есть зал для бокса и тренажерный зал. То есть здесь вот такие комплексные, как вот было уже подмечено, в шаговой доступности для наших жителей. Здорово. Для людей это будет очень удобно. Очень удобно. Ну и такой многофункциональный центр, безусловно, будет очень востребован. Вам спасибо и удачи. Уважаемый Владимир Владимирович, что хотел сказать. Вот практически все крупные объекты, которые мы строим в республике, вот начиная от центра спортивной подготовки, который рядом, это центр гимнастики, дворец гимнастики, Большой дворец борьбы, это все с вашей поддержкой и поддержкой нашего правительства. Поэтому мы хотели поблагодарить и сказать, что действительно Россия – это такая великая спортивная держава. А вот здесь, вот на таких спортивных объектах, мы будем воспитывать еще больше чемпионов. Спорт стал нормой жизни и для людей с ограниченными возможностями здоровья. Для них в Башкортостане действует более 5400 объектов. Крупнейший центр спортивной подготовки имени Римы Баталовой, который также является одним из ведущих паралимпийских объектов России. В рамках международного форума здесь прошли соревнования «Герои нашего времени» для ветеранов специальной военной операции. Как и на поле боя, они вместе идут к новым победам. Паралимпийский спорт в России – одно из важнейших направлений спортивной подготовки. И, безусловно, паралимпийцы являются нашей гордостью, потому что они на протяжении очень многих лет, именно очень многих лет, занимают самые высокие места на всех международных соревнованиях. Да, конечно, мы знаем, что спорт сейчас политизирует, и даже это касается и наших паралимпийцев, которым не дают нормально выступать. Мне кажется, для таких людей, как вы, это только создает дополнительную мотивацию для победы. Владимир Владимирович, я от лица Республики Башкортостан, от ребят, участников СФО, ветеранов боевых действий, тоже категорически вас приветствую. Спасибо. Хочу сказать слова благодарности, то, что не забывайте нас, Паралимпийский комитет России, Фонд защитников Отечества, то, что дает нам такой стимул жизни, сказать можно даже, как говорится. Вы раньше спортом занимались? Блин. Ответ понятен. Спасибо вам большое, что не забываете нас, что всем нам помогаете, даете нам всю жизнь буду помнить. Вся Россия вас будет помнить. Постоянно. Всегда. Республика активно поддерживает ветеранов СВО, вовлекая их в программы адаптивной физической культуры и спорта. В рамках проекта «Мужество» героям помогают повышать физическую активность, разрабатываются индивидуальные программы тренировок с учетом состояния здоровья и интересов. Президент пожелал героям спецоперации успехов, отметив, что для людей, которые не боялись идти под пули, нет и препятствий. Ничто не сможет остановить их развитие в спорте. Азат Садреев. Итоги недели. Башкирия по праву принимала форум в этом году. Об этом заявил сам президент страны, выступая на пленарной части мероприятия. Спорт – универсальный язык для межнационального диалога, и где его вести, как не в Уфе. На 3 дня город стал спортивной столицей страны. Он собрал более 5500 участников из 30 стран мира. Позиция главы государства «Настоящий спорт должен быть вне политики и коммерции». Об этом шла речь уже на Совете при президенте России по развитию физической культуры. Все 3 дня на площадке работал мой коллега Артур Шамсуддинов, который расскажет о ключевых моментах форума. Если спорт – язык универсальный, то культура, наоборот, самобытна. И гости форума, как дети малые, не перестают удивляться. Знакомясь с башкирской национальной одеждой. Это же лиса? Да. Или пробуя местную кухню. Как это называется, да? Это
А у нас курорт называется. Да. Этностиль соседствует с современными инсталляциями. Вот даже вице-премьер федерального правительства Дмитрий Чернышенко не смог пройти мимо этой спортивной стелы, предложив сделать фото на память. Правда, взять в руки экспонаты не получилось. Но самое интересное внутри павильонов. Выставка «Настоящая витрина спортивных достижений» и словно чемпионский подиум, по которому сплошь ходят звезды спорта. Вот, например, автографы фанатам раздает футболист Андрей Аршавин. Ну а на стенде Федерации бокса, не скупясь на улыбку, фотографируется непобежденный абсолютный чемпион мира Артур Бетербиев. В Уфе, кстати, спортсмен не впервые. Я же здесь на чемпионат России боксировал у вас. Чемпионом России, по-моему, был здесь по взрослым. На самом высоком уровне все делается, это очень хорошо. Прогресс идет большой, хороший. Одним хорошо поставленным ударом прямой путь на коне подсудим. Поэтому, если драка неизбежна, надо убегать. Все желающие могли измерить силу собственного удара или почувствовать себя пилотами гоночного болида. Что касается башкирского стенда, здесь гостям раздавали леденцы и даже медали, правда, шоколадные. Башкортостан представил на выставке историю достижений в виде символического древа победы. На каждой ветке висят медали. В первую очередь эта инсталляция означает то, что любой большой путь начинается с малой родины. И без крепких корней нет роста, развития и, конечно же, результата. И все же в первую очередь площадка создана для обсуждения ключевых вопросов по развитию спортивной отрасли. Именно здесь ставятся новые задачи по достижению национальных целей развития спорта в нашей стране. И эти цели обозначает президент. Но прежде, приветствуя участников, Владимир Путин дал понять, почему международный диалог проходит именно в Башкортостане. Мы собрались в Уфе, столице Башкирии, одного из наиболее самобытных регионов нашего многонационального Отечества. В этом году Уфа отмечает свое 450-летие. Хотел бы поздравить жителей города и всей республики с этим знаменательным событием. Хочу также поблагодарить за огромный вклад в развитие нашей большой страны, ее ратные, трудовые, научные и спортивные триумфы. Далеко ходить не надо. Уфа действительно словно новый спортивный Олимп, а дворец борьбы – ее жемчужина. И свою работу он начал с приема столь масштабного мероприятия. Я президенту доложил, что мы еще его не начали тренировки, поскольку это мероприятие идет, но в ноябре уже сюда дети зайдут. Более 1000 детей уже заявки подали. Представляете? Это дети все живут вот здесь. Это не в центре города, в каких-то элитных местах. В прекрасном месте. Из подъезда вышел, ребенок может пойти заниматься. Когда смотришь на него издалека, он сразу притягивает тебя к себе. Это важно, потому что это должны быть точки притяжения, в которые приходят люди абсолютно всех возрастов, начиная с маленького возраста и до людей уже серебряного возраста. Потому что наша с вами задача, чтобы максимальное большинство жителей нашей страны занимались физической культурой, вели здоровый образ жизни. Такую задачу поставил и президент в ходе Совета по развитию физической культуры. И одним из важных направлений этой работы он назвал предоставление бесплатных услуг для детей. Взять хотя бы нормативы на спортивные разряды. У нас подчас мера никто краев не чует и не чувствует. Вот в чем все дело. Если бы в свое время, когда я активно спортом занимался, вот так бы за все приходилось платить, я никогда бы не выполнил норматив мастера спорта Советского Союза по самбо и никогда не выполнил норматив мастера спорта СССР по дзюдо. В моей семье не было лишней копеечки, чтобы за все платить. Словно работая на опережение, еще задолго до Совета в Башкортостане уже определили. В новых центрах для детей будет возможность заниматься бесплатно. Когда в один день открываются 3 спортивных объекта, мне кажется, что такого вообще никогда в истории не было. Поэтому Уфа в данном случае сделал большую заявку как раз-таки на это звание «Спортивная столица России». То, что делается в Уфе, в Башкортостане, конечно, надо этот пример распространять по всей нашей большой стране. Особые задачи стоят и перед Паралимпийским комитетом. Тема физической адаптации сейчас особенно актуальна. Как в контексте поддержки ветеранов, так и воспитывания паралимпийских чемпионов.
Еще с советских времен здесь в республике создана серьезная школа, подготовлены большие тренеры, которые занимались адаптивным спортом и подготовкой спортсменов высокого класса. Если посмотреть на первых играх паралимпийских игр, где участвовала сборная команд России, то были периоды, что на 2/3, а если не больше, состав состоял из башкирских спортсменов. Именно спорт помог выжить и вернуться к нормальной жизни ветерану СВО, герою России Рустаму Сайфуллину. Мне и сам врач-хирург сказал: Бурденко, если бы ты не занимался, ты бы остался, ты погиб на поле боя. Наша обязанность быть примером для остальных ребят, которые сейчас проходят реабилитацию, которые сейчас проходят лечение в госпиталях. Спорт должен базироваться на принципах решения конфликтов, быть фактором объединения многополярного мира. Именно такой путь взаимоуважения во всех сферах сотрудничества выбирает Россия. Очистить спорт от вульгарной политизации, от двойных стандартов, извращенных правил, унизительной дискриминации, в том числе по признаку гражданства и национальности атлетов. Президент поручил продумать механизмы поддержки негосударственных организаций, например, федераций и фитнес-клубов. Кроме того, в следующем году федеральный Минспорт может запустить программу «Земский тренер», которая будет работать по типу республиканской программы. Модератором этого был как раз Ради Фарич Хабиров. Это тиражирование и формирование площадки сельского, так называемого земского тренера со всем пакетом социальным, с возможностью всевозможной поддержки. До 2030 года в стране появится еще свыше 2000 новых спортобъектов. Только из федерального бюджета на эти цели выделят порядка 65 миллиардов рублей. Часть денег направят и в Башкортостан, где уже готовятся строить центры прогресса, бокса и тенниса, которые станут самыми большими подобными объектами в стране. Такое счастье, что на этой земле столько спортивных комплексов и для гимнастики, и для плавания, и для слалома водного, и для фехтования, и тем более для борьбы и бокса. Это на самом высочайшем уровне могут быть соревнования, вплоть до Олимпийских игр. Довольно увиденным остался и президент страны. Перед тем, как выехать в аэропорт, Владимир Путин пообщался с местными жителями и рассказал о своих впечатлениях. Слушайте, отличные у вас социальные объекты получились новые. Такие спортивные объекты просто любо-дорого посмотреть. Счастливо! Негласным девизом форума стала фраза «Россия – спортивная держава, а Уфа – ее столица». Башкортостан теперь уж точно готов к приему соревнований самого высокого уровня и в самых разных дисциплинах. Завершение международного мероприятия – это начало новой вехи в подготовке будущих чемпионов, которая будет проводиться уже на новых объектах. Артур Шамсудинов, Азат Ишбулатов и Родион Матвеев. Более детально о спорте, реабилитации бойцов СВО и о развитии экономики региона Владимир Путин и Ради Хабиров говорили уже во время рабочей встречи. Глава региона доложил президенту о поиске новых рынков, международной кооперации и об индустриализации сельского хозяйства с упором на перерабатывающую промышленность. Глава государства отметил хороший темп развития промышленности в Башкирии, при этом призвал обратить особое внимание на количество специалистов скорой помощи. Полная версия рабочей встречи в итогах недели. Мы с вами уже много часов вместе общаемся, работаем, но тем не менее, и вы уже начали рассказывать о том, как ситуация складывается в республике. Тем не менее, может, на чем-то хотели бы внимание сосредоточить, на что-то обратите внимание дополнительно. Пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, прежде всего решите поблагодарить за то решение, что Россия спортивная держава проводится у нас, в Башкортостане. Это точно мы понимаем, что даст толчок. Вот то, что сегодня говорили, что звезды дают массовость, это тоже даст массовость, потому что видите, какое внимание в нашей стране уделяется спорту. Поэтому за это огромное спасибо. Мы объекты доведем до конца. Еще будем строить. Если говорить вот об общих наших задачах, я уже говорил, иначе, главная задача, которая в республике, это поддержка специальной военной операции. Все заточено под это. Первая задача – это поддержка, конечно, наших ребят, наших воинов. Я хотел поблагодарить, Владимир Владимирович, 18 октября вы присвоили, в сентябре, извините, вы присвоили звание Героя Российской Федерации посмертно лейтенанту Суфьярову.
удивительный подвиг. Это вот, я всегда читаешь, когда материал, это вот Великая Отечественная война. Он бился до последнего. И когда его окружили, он остался один, ранен был, своих попросил отозвать, и он подорвал себя и, соответственно, врагов наших. Это спасибо большое. Мы уже с семьей работаем. Герой настоящий. Это настоящий герой. И вот у нас уже 11 героев. Это, кстати, вот второй герой нашего полка Башкортостан. Очень уважаю этого ребята, за это спасибо большое. Мы, как я и говорил, вот наших ребят без внимания оставляем. И что важно, это внимание не только от государства идет, это практически вся республика, все люди. У нас нету, наверное, ни одного района, в селах же и маски делают, и окопные свечи, и тушенку делают, поэтому без внимания мы наших ребят не оставляем. Вот. И эта работа у нас должным образом не налажена, мы ее будем продолжать до победы до конца. Знаете, Владимир Владимирович, хотел вот акцентировать внимание, вот то, что вы говорили. Одной из главных задач, которую мы видим, и сегодня это на совете обсуждалось, это реабилитация и уже вхождение ребят, которые уже все отвоевали, в нашу нормальную гражданскую жизнь. Вот здесь вот посмотрели, уже у нас прошли выборы осенью, муниципальные выборы. У нас уже 35 ребят, которые уже отслужили. Они уже избранные депутатами органов местного самоуправления. Да, наших муниципальных округов, муниципальных районов. Уже есть военнослужащие, которые являются председателем сельских советов, поэтому мы вот их самые лучшие качества, конечно, они нам нужны для уже созидания мирной жизни. Эту работу мы продолжим. Безусловно, это все связано с реабилитацией тех ребят, которые получили травму, увечья. Эта работа тоже совместно с фондом налажена. У нас, кстати, неплохие предприятия есть, которые выпускают сами реабилитационное оборудование. У нас неплохо работает, на самом деле. Мы даже за это приняли программу, правительственную программу. Мы субсидируем те предприятия, которые изготавливают реабилитационное оборудование. Это сейчас очень актуально и помогает. Я уже говорил, что наш подшефный округ, муниципальный округ, это Красный Луч. Неплохо там называется. Я говорил, люди начали появляться на улицах. И как уже, да, это уже определенные какие-то другие цвета. В целом, если говорить об экономике, республика неплохо развивается. У нас все показатели экономического развития достаточно высокие. Мы уверенно смотрим и этот год, мы завершили его хорошо. Мы уверенно смотрим следующий год. Не могу сказать, что это так вот легко дается само по себе. Мы и новые рынки ищем. У нас вот неплохо получается. Очень глубокая кооперация с белорусами, с узбеками, с казахами. Начали работать с китайцами, Китайской Народной Республикой. Но вот я подчеркиваю, вот, особенно белорусами и Узбекистаном у нас уже такие появляются совместные кооперационные проекты, которые мы будем продолжать. И это очень помогает нам здесь двигаться. Вот, все меры существующей экономической поддержки с правительством Российской Федерации мы отрабатываем. Это и особая экономическая зона, это и индустриальные парки, и технопарки. Все это у нас в достаточном количестве есть. Мы эту работу будем вести. И полагаю, что темпы развития экономики мы должны развивать. У вас промышленность хорошими темпами развивается, безработица, как и везде сейчас, на минимальном уровне. А в сельском хозяйстве что это? Иначе, мы управляем ситуацией. Вы помните, я вам докладывал еще весной. У нас по прошлому году заморозки все снесли. В этом году, вот по нашим экспертам, у нас было, мы 3 миллиона 200 тонн в прошлом году взяли. В этом году наш экспертный урожай был 5 миллионов тонн. Но у нас с середины июля, практически до середины августа, у нас были проливные абсолютно дожди. Поэтому мы сейчас, тем не менее, собрали 3 миллиона 200 тонн зерна, собираем. Но ведь не бывает худа без добра, как говорится. Мы в 1,5 раза больше взяли свеклы. У нас 2 крупных сахарных завода. Мы вообще производим сахара в 6 раз больше, чем нам нужно. Поэтому сахаром мы будем обеспечены. Масличную культуру на четверть мы увеличили. Поэтому у нас тоже 2 крупных маслоперерабатывающих завода, в 6 раз больше тоже. Поэтому в этом году индекс промышленного производства, индекс развития сельского хозяйства мы увеличим. То есть мы пошли вверх. Акценты мы сейчас начали делать именно на перерабатывающую промышленность и индустриализацию, вообще индустриализацию всего сельского хозяйства. Это крупные фермы, товарные фермы, это крупные мясные хозяйства и, конечно, прежде всего, покупка техники. Я вот, Владимир Ильич, вам тоже докладывал, мы за 6 лет порядка на 60 миллиардов закупили техники. А техника дает быстро посеять и быстро убрать. Ну и, соответственно, все экономические требования выполнить. Все это влияет, опять же, на социально-экономические показатели. Мы
Все задачи наших национальных проектов уже декомпозировали. Мы ждем все проекты, которые пойдут и в области образования, в области медицины. Вот, Владимир Владимирович, могу сказать, что, вот, опять же, я докладывал сегодня Республика Носильская, у нас более 2000 ФАПов. Вот за 4 года мы ФАПы, фельдшерско-акушерские пункты. А это маленькие, казалось бы, здания, но там фельдшер, сестра и жизнь сразу на селе есть. Вот мы в рамках и модернизации первичного звена, большие программы, и в рамках усилий нашего бюджета мы почти 500 ФАПов сделали. Это очень хорошо. Но нужно обратить внимание на количество специалистов скорой помощи. Есть наша работа. Это прям проблема. Вы мне уже весной тоже об этом говорили. Мы эту работу делаем. У нас тенденция положительная. Мы не выполнили показатель по национальному проекту. В этом году мы его выполним. Хорошо. Это непростая задача. Визит Путина – это сигнал Кремля о поддержке Радия Хабирова на деле, а не на словах. Такие комментарии экспертов стали появляться в информационном поле сразу после встречи Владимира Путина с Радием Хабировым. Президент в очередной раз продемонстрировал, что у него теплые отношения с республикой и ее лидером. Политологи, научное сообщество и общественные деятели визит главы государства в Башкортостан расценили прежде всего как выражение глубокого доверия региональным властям. То, что встреча состоялась, это естественно, это ожидалось. Потому что и Владимир Владимирович, он политик, который чувствует большую ответственность за всю страну и за каждый регион отдельно. И Радий Фаридович, он тоже прошел достаточно серьезную школу, он тоже понимает, насколько важны по ряду направлений позиции республики, насколько важно здесь усилить работу, насколько важно согласовать с федеральным центром те наши подходы, те наши задачи, которые мы перед собой ставим, для того, чтобы они быстрее и эффективнее реализовывались. Визит президента всегда связан с определенной устойчивостью региональной политической и социально-экономической системы. В политологии давным-давно замечено, что встреча главы государства с региональными руководителями, у президента была встреча с главой республики, это определенный формат поддержки федерального центра региональных властей. Фоном радовало то, что президент страны получал явное удовольствие от нахождения в Уфе, пусть и кратковременным. Он здесь чувствовал себя психологически комфортно, вышел на встречу с молодыми людьми, и принял доклад руководителя региона о том, что делается и что планируется. Прошедшая встреча президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и главы Республики Башкортостан Радия Фаридовича Хабирова затронула ряд важных тем. Это и специальная военная операция, и развитие аграрной отрасли, и развитие системы здравоохранения. На мой взгляд, президент высоко оценил руководство республики в данных направлениях. Особенно импонировало внимание президента к аграрной отрасли. Наша республика в этом году столкнулась с сильными проливными дождями. И, несмотря на это, наши аграрии собрали более 3 миллионов тонн зерна. Башкортостан возвращает себя в число сильнейших спортивных регионов страны, считают эксперты. Проведение форума «Россия – спортивная держава» и строительство множества социальных и спортивных объектов выводят наш регион на качественно новый уровень. Реализация крупных инфраструктурных мегапроектов, а также проведение фестивалей и форумов международного и всероссийского уровней – это основной инструмент формирования повестки развития регионов современной России, а также способ привлечения ими крупных федеральных средств. Посетил наш регион и Владимир Путин, президент страны. По его реакции мы увидели, что он остался предельно доволен и тем качеством спортивных объектов, которые были построены, и той инфраструктурной начинкой, которая была создана в рамках проведения 450-летия Уфы, а также форумов России и Белоруссии и подготовки к предстоящим событиям, таким как форум регионов России и Казахстана, а также Ялтинский форум. Проведение столь масштабного спортивного форума в городе Уфе с участием множества зарубежных гостей способствует позиционированию и укреплению имиджа республики на международной арене, укреплению инфраструктуры сильного региона, которому верят и на который опираются.
Сам форум прошел после выборов главы республики, и символично, что именно в это время Уфу посетил президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Накануне он включил Радия Хабирова в состав президентского совета по физической культуре. Все это в совокупности можно считать проявлением доверия президента действующему главе Башкортостана, что пытались поставить под сомнение определенные оппозиционные силы. В Уфе теперь есть и свой гребной канал для водного слалома. Таких во всем мире чуть более 20. Работать он будет круглый год, потому как вода в канале теплая за счет рядом стоящей ТЭЦ. Еще один уникальный объект, который откроет новые возможности для будущих чемпионов. Обо всем подробнее смотрите в репортаже Руслана Батыргареева. Разом стартуют 4 спортсмена. Среди участников полуфинального заплыва действующая чемпионка России в этом виде Таисия Логачева и лидер сборной страны по гребле уроженка Башкортостана Алсу Миназова. Призер чемпионатов мира, участница летней Олимпиады в Токио со 2-го места попадает в финал. На самом деле очень круто, невероятно приятно было, что трибуны полные, столько зрителей, болельщиков. Это очень просто приятно сидеть на старте в своем родном городе, в Уфе, и смотреть на полные трибуны местных жителей, любителей спорта. Мгновение, и в ее руках вместо весла оказывается микрофон. Алсу Миназова выступила в качестве соведущей торжественной церемонии открытия первой очереди комплекса гребного слалома. В официальном запуске спортивного объекта участие принял и глава республики. Сегодня действительно яркое, долгожданное событие в нашей республике, в нашей столице. Мы запускаем очень, я бы сказал, уникальный объект, сложное гидротехническое сооружение, комплекс гребного слалома. Я уверен, что вот сюда придут люди, ребята наши, мальчики и девочки, которые будут заниматься этим действительно очень красивым, зрелищным, ярким видом спорта. За вклад в развитие физической культуры и спорта в регионе Ради Хабиров вручил госнаграды. Глава республики отметил и труд Валентины Егоровой. За 30 лет работы в качестве старшего тренера Башкортостана по гребному слалому она подготовила не один десяток успешных спортсменов. Новый объект, по словам Валентины Петровны, даст еще больше возможностей для развития дисциплины. Это такие горизонты широкие, это такая, может быть, махина для того, чтобы раскручивать вот эти таланты детские, более серьезные, значит, олимпийские надежды. Центр гребного слалома включает в себя стартовые и финишные бассейны, соревновательно-тренировочный канал длиной 260 метров и глубиной 1,75 м, что является стандартом для российских и международных соревнований. Комплекс гребного слалома сооружение уникальное. Холодная вода из реки Уфа здесь смешивается с теплой из местного озера. Так спортсмены смогут заниматься здесь даже в зимнее время. Открытие гребного канала – это завершение первой очереди строительства комплекса. На втором этапе запланировано возведение административного здания для размещения спортсменов, судей и технического персонала. Общая площадь объекта более 5000 квадратных метров. Символический старт стройки дан. Мы надеемся, что это даст большой толчок развитию спорта в республике. И я думаю, что мы здесь будем принимать все вместе соревнования и мировые, ну и самое главное российские. Ну, перспективы какие? Больше людей будет заниматься, больше детей и больше будет чемпионов. У вас и так чемпионы есть. Этого события с нетерпением ждали не только спортсмены и тренеры, но и местные жители. Гребной комплекс – это еще один спортивный объект, где смогут заниматься их дети и внуки. Ко всему, сооружение стало настоящим украшением микрорайона Инорс. Не то, что украсило. Когда я жила здесь на Мушниково, здесь было болото, утки и лягушки, а сейчас красота. Мы пришли в этот спорт 6 лет, у нас 4 мальчишек, и они все занимаются гребным слаломом. Это их жизнь, они обожают гребной слалом, они живут этим, они все лето пропадают на сборах. Основная задача в этом и была, чтобы он был всегда в пределе, чтобы дети были в пределе, занимались, тренировались, не ходили по дворам, не гуляли. Ежедневно на тренировках в школе все отличники учатся хорошо, тренируются.
Международные соревнования по гребному слалому край-Курая состоялись в рамках форума «Россия. Спортивная держава». Участие в них приняли представители более 10 регионов страны. Также в Уфу приехали спортсмены из Беларуси, Узбекистана и Казахстана. А наша землячка Алсу Миназова доказала, что не зря считалась одной из фавориток соревнования, собрав полный комплект наград в 3 квалификациях. Руслан Тагареев, Артур Ханов, Родион Матвеев и Владислав Минязев. Итоги недели. Возвращение утраченных элементов и исторического цвета. Памятнику Салавата Юлаева вернут первоначальный облик. Башкультнаследие на неделе опубликовал доработанный проект реставрации, где указано, какие работы проведут с монументом. Восстановление будет масштабным, так как, чтобы сохранить символ столицы, необходимо провести укрепление не только самой композиции, но и площадки, на которой он находится. В каком состоянии сейчас памятник? Что необходимо сделать и когда начнется процесс восстановления, узнала Анастасия Чебаева. Самой страшной мордасти в нижней трети левой ноги коня, передней. Там перегрузка по напряжениям материала, в 2 раза перегрузка. Наладан дышит. Уникальность монумента в том, что при массе в 40 тонн он стоит на 3 опорах. Сложное инженерное сооружение, где так важны расчеты, прочность материала, а состояние скульптуры уже давно далеко от идеала. Эти кадры изнутри коня были сняты еще 4 года назад. Ржавчина, сквозные отверстия. Элементы там самого памятника, они скреплены либо на сварке, либо на штифтах, либо на болтах. И вот эти штифты, я не знаю, большая часть, не большая, но значительная часть, она просто повываливалась из гнезд. Анатолий Яхтин еще в 2020-м был приглашен для обследования памятника. Тогда стало понятно, что проблема не только в самой скульптуре, но и в постаменте, и в грунте. Специалисты на тот момент установили, что за год крен в сторону Белой составил более сантиметра, а фундамент просел на 6-7. А вода достигла всегда. Но этот сток, он был урегулирован природой самой. Потом вмешался человек. Площадь заасфальтировали, потом сверху еще брусчатка была уложена. И в результате что получилось? Внутрь, вниз, в землю вода попадает сверху, а испариться она не может. И вот она размывает это основание. Сначала нужно укреплять основание, и только после этого приступать к ремонту постамента, самого памятника. Но памятник предварительно нужно убрать. А вот почему самой скульптуре спустя полвека потребовалась реставрация? Монумент получился не совсем таким, как его задумал автор Сосланбек Тавасиев. Он хотел видеть национального героя в бронзовом исполнении, но согласовали черный металл, чугун. Архитектор Константин Донгузов считает, что изначальный проект был бы лучшим вариантом. Тавасиев с Гайнудиновым начинали во время войны. А реализовывалось это все уже в 1967 году, это уже конец оттепели, понимаете, да, то есть все модные на тот момент идеи о оптимизации строительства, создании хрущевок, то, соответственно, проект реализовывался не в тех условиях, в которых он изначально был задуман авторами. Сосланбек Тафаевич и Исмагил Галеевич, они видели этот памятник в бронзе. И связь с городом должна была быть обеспечена колоннадой, пропилеями, торжественным подходом. Реставрация будет проходить комплексно. Необходимо укрепить грунт, который сейчас находится в движении. Того же требует и постамент, а облицовочные плиты снимут для восстановления. И, конечно, будет отреставрирована сама скульптура. Для этого ее придется демонтировать. Но после работ все вернется на свои места. Заранее все моменты указаны в нормативно-правовых актах. Это место расположения памятника с указанием поворотных точек. Есть приказ об утверждении предмета охраны данного памятника, где прописаны те же самые элементы плит, сама скульптура, даже с точки зрения эмоциональности прописано, в каком состоянии находится конь. То есть конь взбудоражен, готов к прыжку. Даже такие детали? Да, такие детали тоже прописаны, и, соответственно, после проведения реставрационных работ все будет на своих местах, там, где сейчас находится, и также будут возвращены и элементы, которые были утрачены, и первоначальный цвет. Так, на груди коня отсутствует медальон в виде сердца, а исторический цвет темно-серый. Снимать памятник будут так же, как и устанавливали, частями. В настоящее время проектная документация разработана и направлена для прохождения главгосэкспертизы. В настоящее время проектная документация проходит экспертизу
Все замечания, которые предоставлены, они устранены, и в настоящее время ждем заключения. После будет определен подрядчик. Памятник из Уфы никуда не увезут. Специалисты будут проводить реставрационные работы в республике. Команда телеканала БСТ сейчас готовит посвященную этому документальную картину «Я вернусь». В ней будет и художественная мистическая линия. Роль национального героя исполнил Эльбрус Нигматуллин. Конечно, сложно представить башкирскую столицу без главного символа, но чтобы памятник величественно возвышался и дальше, как обещают специалисты, как минимум 100 лет, на время ему придется сойти с постамента. Анастасия Ильчебаева, Шамиль Каримов, Ильшат Давлетбердин. Итоги недели. Уникальный опыт. В столице республики впервые провели серию лапароскопических операций по удалению опухолевых тромбов. Врачи Республиканского клинического онкологического диспансера удалось удалить новообразование в почечных сосудах пациентам с раком почки. Всего несколько небольших проколов вместо открытого хирургического вмешательства, которое до недавнего времени было единственным методом проведения операций. Нашей съемочной группе удалось побывать на одной из них. Репортаж Алии Ильтубаевой. Все, что нельзя, сказали. Все, что можно, повторили. Так что мы увидимся с тобой через несколько месяцев. Через 3 месяца? Да. Перед выпиской врачи консультируют своих пациентов, а после ждут снова в стенах онкодиспансера, но уже для проверки. Вернуться домой после операции, которую провели меньше недели назад, готовится Алена Иванова. По профессии медсестра, поэтому, как никто другой, знает о необходимости прохождения планового осмотра. А так как на первой стадии рак себя никак не проявляет, результаты анализов повергли девушку в шок. На УЗИ меня обнаружили опухоль, поэтому очень своевременно все это обнаружилось. Быстро в короткие сроки поступила сюда, и вот в понедельник прооперировались. У меня операция проходила лапароскопически. Вот пока мы в эфире, я прям хочу большую благодарность сказать своему доктору Андрею Борисовичу Черпаку. Поэтому он умница, у него, правда, золотые руки. Я ему искренне говорю огромное спасибо. Заведующий Юрий Нусимович Хризман – это врач от Бога. Я хожу, я кушаю, я питаюсь. И вот сегодня, даст Бог, нас выпишет. Удаление опухолевого тромба из нижней полой вены лапароскопическим методом в республике провели впервые. Еще недавно врачи могли прооперировать пациентов только открытым способом, сделав разрез на животе. С помощью качественного оборудования и прогрессивных методик пациенты восстанавливаются и выписываются из стационара вдвое быстрее, уже на 5-6 день. Благодаря длинным тонким инструментам подконтрольных видеокамер высокого разрешения у врачей есть возможность проводить операции быстро и безопасно для пациентов, что особенно важно для онкобольных. Все происходящее врачи видят на экранах. Было выполнено 3 таких оперативных вмешательства за последние пару месяцев. Раньше эти операции выполнялись лишь в таких больших федеральных центрах и high-volume центрах врачами экспертного класса. Но на данный момент мы можем выполнять это в рамках нашего учреждения. При лапароскопических операциях, благодаря современным методам визуализации, мы можем видеть настолько мелкие структуры и вблизи при помощи 5-миллиметровых инструментов выполнять весь спектр оперативных вмешательств, которые это возможно. Мини-инвазивную операцию провели и бойцу СВО Константину Кузнецову. Приехав в отпуск, он столкнулся с проблемами с мочеиспусканием. Обратился к врачу, который и поставил неутешительный диагноз. После восстановления мужчина пройдет военно-врачебную комиссию, где экспертиза установит, отправится ли воин за ленточку снова. Я воевал на Краснолиманском направлении под городом Кировск, село Торское. Был удостоен отпуска, приехал, и вот обнаружилась проблема с онкологией почек. 2 дня прошло после операции, но внутри еще все горит, конечно же. А так все нормально, все хорошо. Тем более Юрий Нусимович не дает больно-то скучать. Говорит, что нужно обязательно то-то сделать, это сделать. В России по нацпроекту здравоохранения реализуются программы борьбы с онкологическими заболеваниями. На переоборудование медучреждений и подготовку врачей из федерального бюджета выделено порядка 1 триллиона рублей. Республиканский клинический онкологический диспансер оснастили современным оборудованием, которое позволяет лечить пациентов по мировым стандартам. У нас увеличилась 5-летняя выживаемость наших пациентов. То есть те пациенты, которые заведомо приходят на 3-й стадии, частично на 4-й стадии,
которые быстро погибали, сейчас живут больше 5 лет. Уменьшилась одногодичная летальность. То есть это тоже такая цифра, показатель того, что появились современные методы, которые помогают помочь нашим пациентам. У нас растет ранняя выявляемость. Сегодня в онкодиспансере используют современное оборудование для проведения лучевой терапии, а пациентам стали доступны инновационные опции и препараты. Противоопухолевая лекарственная терапия, таргетная и иммунотерапия – то, о чем люди раньше не мечтали. Часто сталкиваемся с тем, что пациент не может пройти вовремя компьютерную томографию, допустим, с контрастированием. Это проблема не больницы какой-то, это проблема дефицита объемов на уровне Российской Федерации. Эти проблемы мы всегда озвучиваем и надеемся на то, что наше государство оно обратит внимание на это и сделает все для того, чтобы помощь стала онкологическая и не только онкологическая, доступна всему населению нашей республики и нашей страны. Как отмечают специалисты, с каждым годом увеличиваются случаи выявления раковых заболеваний. Динамику связывают не только с появлением новой техники. Люди стараются активно проходить диспансеризацию, за счет чего врачи на ранних стадиях могут обнаружить нарушения в организме. Поэтому пренебрегать осмотром не стоит, ведь болезнь легче предупредить, чем лечить. Алия Эльтубаева, Римзат Билалов. Итоги недели. Уфа. В Уфе вспоминают народного поэта Башкортостана Мустая Карима. Сегодня исполняется 105 лет со дня рождения поэта, фронтовика и военного корреспондента, классика башкирской и российской литературы, писателя, драматурга. В этот день по традиции к памятнику выдающемуся мастеру слова возложили цветы, а затем там же, в сквере перед Домом профсоюзов, декламировали произведения Мустая Карима, а также стихи о самом поэте. Участие в мероприятии принял и глава республики Ради Хабиров, а также дочь поэта Альфия Каримова. Человек был очень мощный. Он был настоящий гражданин, человек, очень сильный, великолепный поэт, величайший поэт, но в то же время очень беззащитный был. Он такой, знаете, как это, знаете, такая вот бывает порой вещь, что вроде сила в нем есть, и в то же время он очень сам людей, он был абсолютно интеллигентный человек, и вот такой был. Поэтому я еще раз говорю, что вот я счастлив, вот эти я все помянуть напомню, потому что вот я же тогда работал главой администрации, поэтому часто мы встречались с каким-то вопросом, он приходил иногда, просил помочь людям, вот такая история. Поэтому так и быстро время лечит. Я помню, 5 лет назад мы здесь вот были, столетие отмечали. Жизнь идет, но его наследие-то остается. После все переместились в молодежный театр, где состоялась премьера спектакля «Черные воды». В постановке использовано более 10 произведений писателей. Монологи артистов пронизаны самыми трогательными моментами жизни башкирского поэта. Так в них использовано содержание личных писем Мустая Карима и его жены Рузы Каримовой, которыми они обменивались во время Великой Отечественной войны. Он никогда не писал неправды. Он никогда не был номенклатурным писателем. И он понятен любому человеку, независимо от национальности, от возраста. Когда мне говорят, действительно у меня был, как оказывается, отец великий писатель, я сейчас с этим соглашусь. Вот. Но он еще был очень выдающийся человек. Далее эфир продолжит рубрика «Итогов недели между нами». Это авторский взгляд моего коллеги, журналиста Руслана Шарафудинова на происходящее в республике за последние 7 дней. Я же с вами прощаюсь. До встречи в эфире.